Ну что можно сказать о Peugeot 508? Я думаю, что это принципиально новый для марки автомобиль, потому что Peugeot постепенно, во всяком случае, в этом сегменте уходит в чуть-чуть новые для себя направления. Если мы возьмем, отмотаем историю чуть-чуть назад до модели 405 и протянем ниточку от 405 модели к 406, 407 и теперь к 508, мы поймем, что а Peugeot идет по тому же направлению, по которому идет, идут многие производители. Автомобили становятся постепенно все более крупными, все более комфортными и постепенно, к сожалению, от них уходит та спортивная или э, драйверская, если хотите, составляющая, которая всегда привлекала автомобиль э, автомобилистов с бензином в крови, автомобилистов, водителей, которые знают толк в активной езде. Плохо это или хорошо? Вопрос риторический, потому что меняется рынок, меняются предпочтения, меняются покупатели и так далее и так далее. А, тем не менее, Peugeot 508 автомобиль интересный, автомобиль привлекательный, потому что он стал намного комфортнее. Он стал а, совсем другим по качеству интерьера, я считаю, что внутри автомобиль сделан, уровень отделки, уровень проработки деталей, уровень проработки эргономики ничем не хуже, чем в современных немецких автомобилях, которые а, как минимум не дешевле, а, ча а чаще дороже. В автомобиле хватает места и спереди, и сзади, достаточно места для багажа. И все-таки автомобиль едет правильно, пусть без той божьей искры, без той э, толики агрессии, которым нас когда-то радовал 405 Пежо и даже 406 Пежо, но тем не менее он едет правильно. Просто в этой езде появилась та благородность, которой э, стремятся, которую ищут, которую ждут многие потребители. И в общем-то остается главный вопрос – вопрос цены. То есть мы имеем комфортабельный, большой, качественный автомобиль, и вопрос э, в том за какую цену нам предложит этот автомобиль фирма Peugeot, представительство украинской и украинские дилеры. Если цена будет адекватной, то, наверное, будет и спрос, в общем-то, более-менее адекватным. И мне лично жаль, что у нас совершенно не развит рынок универсалов этого класса, потому что универсал, помимо всего прочего, еще очень красив, а к нам его поставлять не будут. Будем ждать седан. А зараз особливу увагу з вами приділимо автоматичній коробці передач. Чому? Тому що з трьох версій, які будуть возити до України, три будуть оснащуватися автоматичною коробкою передач. Навіть базова 1.6 і бензинова версія також буде з автоматом. А в принципі, непоганий град, якщо ми комплектуємо з дизелем, тому що він дуже грамотно використовує вертальний момент на низах. Вчасно перемикається, таким чином їдеш без аспливової напруги. Але питання в тому, що а, я відчуваю, що турбояма все одно є, до, до позначки, у 2 з копійками тисячі обертів, а, дарма очікувати якогось супер-супер прискорення. А не сподобалося мені також те, що автомат сам перемикається на вищі передачі, навіть коли натискаєш кнопочку С і переходиш у спортивний режим. Але при цьому у стандартному режимі, у звичайному режимі, коробка дотримується низьких обертів. За рахунок цього, в салоні здається, що дуже тихо, тобто дизель не навантажує слух. Так само це сприяє і тому, що ми спалюємо дуже мало пального. До речі, про витрату пального На останню чергу вона досягається за рахунок майже ідеальної аеродинаміки, тому що 508 є лідером сегменту з точки зору аеродинамічного опору. Він тут становить усього 0,25. Це ще раз кажу найкращий результат в класі. При цьому автомат навіть в стандартному режимі. Непогано перемикається вниз, тобто він відслідковує роботу педалю газу і дуже легко даються особливо обгони на трасі. Коли ти бачиш фуру, натискаєш за рахунок турботягу за рахунок того, що автомат швиденько переходить на передачу. Вниз все це виявляється дуже дуже легким процесом. Але ж ви запитаєте, доплата за автомат буде коштувати немало. Що ж буде базовим варіантом? Я запитав у українських представників Peugeot. Вони обіцяють, що базова версія буде. Це буде двигун, 1.6 не шість 120 кінських сил. Його будуть оснащувати механікою на 6 швидкостей. Так само на 6 швидкостей ми маємо і наш автомат. Вау. Ну що ж, мені подобається гострота керма. Хоча, звичайно, це не RCZ і це не спорткар. Але про підвізку нічого не можу сказати, тому що тут, на ідеальних іспанських дорогах, на ось цих 18 дисках важко зрозуміти наскільки комфортною є ось ця механіка підвізки. Так що про це детальніше розповімо після тесту в Україні. А, звичайно, Україна це не Іспанія. У Нас буває а, взимку і мінус 20, і мінус 30. І якщо а, ви боїтеся, що замерзнете взимку, точніше замерзне паливо у вашому дизелі, то не заправляйтеся з Камазів паливом сумніної якості. Якщо ж брати а, зимове пальне, брати арктичну солярку, то морози вам не страшні. Я це знаю, тому що випробував це на власному досвіді. на власному дизельному Peugeot. модель 508 для Peugeot. Это очень важная машина, потому что она меняет сразу две модели на конвейере. Поэтому они много сил и времени потратили на то, чтобы сделать эту машину достойным флагманом. В общем-то, это хорошо заметно по качеству отделки, по уровню оснащения, по ряду дополнительных опций. Вот, то есть машина получилась такая довольно впечатляющая. То есть, когда садишься в салон, у тебя есть ощущение премиум-сегмента, потому что это мягкий пластик, аккуратная сборка, есть это большое количество разных удобных систем. Вот. И в то же время машина сохранила такую классическую для французских машин такую мягкость и комфорт. То есть, вот, были опасения о том что э, подвеска машины которая стала больше и э, по словам самих французов обладает э, тем драйверским э, азартом, который был раньше присущ Пежо. Были опасения, что машина станет более жесткой и на наших неровностях она может потом оказаться не очень приятной. Вот. Но, по сути, у нас вчера был шанс найти дорогу в Испании, которая очень напоминает плохие участки асфальта в Украине. И этот отрезок пути был довольно длинный. И надо сказать, что даже на высокой скорости машина отлично себя ведет на неровной дороге и полностью изолирует салон от каких-то там раскаток скачек, ударов, колебаний лишних. То есть машина оказалась действительно такая, достойным представителем э, верхнего сегмента D. То есть практически это пограничный с бизнес-классом уже сегмент. Э, осталось много того, что было в, хорошего в, в больших Peugeot ранее. То есть это э, машина просторная, мягкая, легкая. То есть совершенно нет ощущения, что ты за рулем выполняешь какую-то работу даже в дальней поездке. Но в то же время изменение передней подвески и перенастройка рулевого управления сделало его более прозрачным. То есть ты больше ощущаешь какой-то обратной связи. Когда ты едешь по извилистым дорогам в Испании, то ты не то, что там напрягают все серпантины, ты получаешь удовольствие. И в то же время это не такой дикий азарт спортивной машины, это просто приятная связь с автомобилем. По уровню оснащения есть ряд интересных систем, которые, к сожалению, не будут поставляться в нашу страну. Например, вот мы сегодня испытывали автомобиль с гибридной технологией. Это 1,6-литровый турбодизель, который работает в паре со стартер-генератором. Он очень экономичный. То есть машина практически не тратит лишнего топлива на простой в пробках. То есть мне лично очень понравилось, что э, она еще и показывает индикацию, сколько времени ты стоишь с выключенным мотором. И вот фактически при езде по городу из 15 минут езды, 7 минут ты стоишь, когда машина не работает. То есть в условиях э, того же Киева с его пробками это было бы очень удобно. Но, к сожалению, пока это для нас недоступно. Цях аліканта панують хечбеки і універсали седанів. Мало українці ж навпаки більше люблять седани, тому поки що до нас завозим тому тільки машини з триоб'ємним кузовом. Універсалів не буде. Принаймні, поки що, і перші автомобілі надідуть до українських покупців уже в вересні. Випускатися 508 буде у Франції на єдиному заводі в місті Рен Лажане. І відомо достеменно, що також буде виробництво налагоджено і в китайському місті Хуань, тільки сегмент D де буде представлена цю модель, а зросте до позначки 1 мільйон 200 тисяч автомобілів за наступний рік. Це в шість разів більше ніж увесь автомобільний ринок України. Поки що українські ціни на цю машину не сформовані, вони стануть відомі ближче до літа. Але ми точно знаємо, що в Європі ця машина продається в діапазоні від 23 тисяч євро за базову 1.6 до 35 тисяч євро за версію GT у 2.2 літри. HDI. Це не мало якщо врахувати, що в Україні на цю машину чекає теплий прийом у вигляді делегації Toyota Кемрі і Фольксвагену Passat, які з'їли вже немало конкурентів, навіть таких успішних, як Ford Mondeo. Так что будущее этой цієї машины на 100% залежатиме от того, какая будет в ней цена. А нагадую, что это был первый тест Сергея Волощенко. Побачимося!